Итак, день добрый. Хотел с вами поделиться такой интересной историей. В свое время я стал счастливым, в кавычках, обладателем Lada Niva Legend. Ну, то есть обычная Niva 4×4. 24-го года выпуска. На сегодняшний день, сегодня у нас 25-й год. Ну вот, как я и говорил, сегодня 25-й год, 8 октября. Так. И чем именно хотел с вами поделиться. У меня при пробеге чуть больше 20 тысяч километров. Вот при таком пробеге стал слышен стук на холодную. Я решил, соответственно, как-нибудь разобраться с этим, так как мотор сам по себе шумный и так далее. Решил приобрести себе вот такую вот присадку в масло. Ресурс Next. Она себя достаточно неплохо показала у моего знакомого. То есть он ее добавлял в достаточно такую пожилую Элантру, наверное, где там честного пробега в районе 350 тысяч. У него реально пропадал звук мотора, гидриков и прочее. Сейчас я вам продемонстрирую, соответственно, как у меня на холодную все это дело звучит. Вот, мотор холодный, чтобы можете убедиться. При вас завожу. Так. Что у нас по показателям? Забортная температура сегодня 15 градусов, достаточно тепло для октября месяца в нашей полосе. Так, сейчас открою капот. Постараюсь, соответственно, продемонстрировать этот звук, потому что у меня машина шумлена, навряд ли получится. Вот такой вот звук. Иногда проскакивает. Ну и, кстати, из личных таких вот замечаний, то, что этот звук именно проявляется только на холодную. Мотор, когда прогреется, звук уходит. И сегодня с вами проверим, действительно ли он идет. Потому что машина буквально 500 километров назад проходила ТО, никаких замечаний у сервисменов не было. Вот. Сейчас с вами дождемся прогрева до рабочих оборотов двигателя. Пока с вами пообщаюсь. По машине, что было сделано. То есть по мотору абсолютно ничего, кроме как всех регламентных ТО, ничего не пропускалось. В машину лилось исключительно масло Lada Ultra 5В40 дилерское, которое у него было. Свечки поменял тоже на ТОшке, хотя они не входили в это ТО на 20 тысяч километров, то есть ТО-2, кто понимает. Посмотрим с вами, к чему приведет добавление присадки. Кстати, вот температура, да. В салоне уровень шума в районе 50 дБ. Сейчас ничего не включено, печка выключена, все моменты выключены. Машина работает исключительно на 95-м бензине.
если быть точным, на 95-м плюсе, если мы говорим про T-Boil, либо G-Drive, если мы говорим про Газпром, и Лукойл, соответственно, у них тоже какой-то там плюсовой бензин есть. Вот, заливаю исключительно только их. То есть никаких детонов быть не должно. Машина Евро-5 заточена исключительно под 95-й, не меньше. Сами понимаете, 92-й я в эту машину не заливаю, так как она на гарантии, мало ли что. Так, давайте немного погазуем. Вот немного появилось небольшое постукивание. Все спрашивают, доволен ли я покупкой. Знаете, в 24 году, в начале, я ее забирал в апреле. Вариантов у меня особо не было в плане покупки машины стоимостью до 1 000 000 рублей здесь и сейчас, новой с гарантией. Ну, естественно, к сожалению, взято это все в кредит, так как денег сейчас у населения не особо много. Вот уже стрелочка немножко поднялась. При этом давайте попробуем фоновый шум замерить. Сейчас я прекращу разговоры. Даже странно, шум возрос на 1 дБ. В принципе, не критично, но все же. Так, в этой присадке, ну, исключительно не реклама, чисто в научных целях провожу эксперимент над машиной. Все покупал за свои деньги на Озоне. Если кому интересно, соответственно, могу заказ, скриншот заказа тоже прикрепить к этому видео. Вот. Рекомендует производитель использовать при каждой замене масла, так как, так скажем, ее век недолог, как я понимаю. Результат проявляется через 150 километров. Ну, учитывая, что я езжу в основном не больше 1000 в месяц, сильно быстро я его не почувствую. Ну, кстати, вот время, и появился такой рваненький звук. Сейчас мы пойдем на улицу и послушаем. Вот такой вот металлический звук. При этом, когда газуешь, он пропадает. Сейчас попробую продемонстрировать. Ну и спустя какое-то время он опять появляется. Как будто перестуки на железной дороге. И немного начинает потряхиваться мотор. Я не знаю, с чем это связано. Но посмотрим, как присадка поможет. Так, ну что, прогрели мотор до рабочей температуры.
Глушим. По инструкции у нас написано, соответственно, заливать при небольших пробегах для... Так, вот, таблица дозировки. На 5 литров масла, но у меня там около, наверное, 4, 3,7. Для защиты двигателя одна баночка, один вот этот вот тюбик, а 2 для восстановления. Попробуем добавить прямо в горловину. Посмотрим, какой эффект с этого выйдет. Будем надеяться, что поможет. Искренне надеюсь, потому что машины новые. Не хотелось бы чего-то там делать. Исключительно все, повторюсь, эксперименты произвожу за свой счет. Никто меня не спонсировал. Ни одна из контор. Ни Озон, ни ВМП Авто. Все покупаю за свои деньги. Так, продолжим. Моторчик подостыл немного. Вот. Эмульсии внутри нет. Мотор относительно чистый. Сильных отложений нет. Все соответствует пробегу. Сейчас телефон как-нибудь расположу. Так, маленько неудобно. Ладно, поставим. Так. Так, ну вот, то есть, вот номер партии, если что, обоих тюбиков. Упаковка просто так не вскрывается. Приходится воспользоваться ножом. Так, ну что, первый тюбик пошел. Так, присадка имеет какой-то цвет обезжалостный, я даже не знаю. Похоже на нутеллу чуть-чуть. Стараемся максимально из тюбика все это дело опорожнить. Так. Ну и следующий также. Так, следующий, соответственно, открыл вроде как получше. Но нет, надо еще немножко расширудить. То есть те, кто захочет залить это все дело без ножа или ножниц, лучше ими запастись. Упаковка
не подразумевает того, что вы взяли, открыли все своими собственными руками. Так, выливаем 2 тюбика. Так, ну что, присадка залита. Вот такая часть внутри появилась. Сейчас возьму немножко масла, если оно у меня с собой, и долью. Так, ладно, посмотрел, масла в багажнике нету. Так, подождем, пока это все дело маленечко стечет. Очень много людей пугают в плане того, что может забить масляный фильтр или что-то в этом роде. Так, не забываем ничего под капотом. В первую очередь ваша безопасность. В общем, что по инструкции написано, что нужно это все выдержать. В 15 минут работы двигателя. Вот, сейчас мы с вами, соответственно, заведем и послушаем. Так, мотор еще не успел остыть. Вот, кстати, время. Я делал небольшие паузы, но это все в пределах, соответственно, небольшого временного промежутка. Так, был небольшой скрежет при старте. Кто это услышал, то это услышал. Так, только проверим нейтралочкой. Так, посмотрим. Вот, после заливки дайте поработать в штатном режиме. Будем слушать звуки. Изменится ли их характер. Понятно, что, скорее всего, характер звуков быстро не поменяется. Но в дальнейшем он должен будет измениться достаточно сильно. Так, странно появились какие-то интересные звуки. Звуки подходят к настроению. Так, зафиксируем пробег машины.
Замена масла была произведена 700, где-то в районе, нет, чуть меньше, на пробеге в 20 300. То есть 500 километров назад было поменено масло. Следующее впечатление, наверное, я выскажу на пробеге в 21 с небольшим тысяч. Вот. До следующего, соответственно, включения. Всем хорошего дня. Надеюсь, мой бесценный опыт на новой машине будет кому-то полезен. Ставьте лайки, пишите комменты, ставьте дизлайки. Еще раз повторюсь, что мне никто копейки не заслал. Машина моя, собственник я. Купил этот ресурс я, и вся ответственность за применение этого средства лежит на мне. Всем хорошего дня.